Ничего себе. Какой я. Ого, я здоровый. Херня какая. Ну блин, где мой молоток? Вот он, мой молоток. Вот он. Молоточек. Молоточек. Вау. Молоточек. Молоточек. Сорняки. Морняки. Сорняки. Морняки. Интересно, что-нибудь в сорняках есть интересное? Или в корнях? О, какие червяки! Ой, о, червяк какой длинный попался! Какой длинный! О. О. Что за камушек у нас? А, так это у нас алмаз. Да, алмаз. Да. То есть у меня на огороде растут осенью алмазы. Могу поближе. Как близко, да? Алмазы. Вот такая вот редкая находка, казалось бы. Можно на огороде выкопать. Я сейчас помою свой алмаз в баночке. Вот в такой маленькой баночке с водой. Чтобы он чистый был от земли, от пыли, от глины, от корней, от грязи, короче, от всего. Что там
В земле что есть еще там? Грязное. Во! Вау, какой! Какой красавчик, да? И так покажу, и так покажу. На руке как? Красиво смотрится. На пальчики будет. Вот так вот на чем-нибудь. Во. Представим, что это колечко, да? И вот так вот кто-то будет носить алмаз мой на колечке. Вау, красота. Положу я в баночку, в копилочку. Вон сколько я уже повыкапывал камушков.